Добрый день, дорогие друзья и гости моего канала «На даче у Валентины». Я показывала как-то печку, ну, в этом году уже, где-то 9 числа, 9 января. И у меня, значит, поступали много вопросов по этой печке. И в этом видео я отвечу на все вопросы. Значит, первый вопрос был, как называется ваша печь. Я на экране вам напишу, как называется эта печь. И это сербское, производство Сербия. Так, что хотела сказать про эту печь. Второй вопрос был, у вас не коптится стекло? Нет, друзья, стекло у нас не коптится, так как у этой печки есть функция самоочищения стекла. Вот в таком положении, сейчас я вам покажу. Вот здесь есть вот такая вот штучка, она двигается. Сейчас она горячая, не буду двигать. И вот в таком положении она стоит, и стекло самоочищающееся. Может быть, за год я его протерла буквально несколько раз. Очень редко протираю, потому что оно всегда чистое. Его протирать, в общем-то, и не надо, потому что оно самоочищающееся, и оно не коптится. Так, еще был вопрос, что у вас вот рядом стоит диван. Он не нагревается. Нет, друзья, он не нагревается. Чуть-чуть тепленький, так как у этой печки все продумано. У нее двойные стенки, у этой печки двойные. И вот эта вот, которая, вот эта вторая, видите, тут она, накладка идет. Вот эта стенка, она к основной приложена. Так, и вот эти вот отверстия, да, туда поступает воздух и не дает сильно нагреваться печи. Вот, смотрите, она не горячая. Так, вот в эти отверстия, как я уже сказала, поступает воздух, и он охлаждает и не дает нагреваться сильно вот этим стенкам боковым. Весь жар, друзья, идет вот отсюда и вверх. Вот так вот вверх идет весь жар. Так, что еще? Наверное, на самые такие вопросы я рассказала по этой печи. Печь нам нравится. Я говорила, что она у нас 5 лет. Но, друзья, говорила, что она 7 лет, но по факту она у нас 5 лет. Специально посмотрела, сколько она у нас. И вот так вот идет у нас труба. И все работает хорошо. Что еще, друзья, вам хотела показать? Наконец-то мне муж положил плитку около этой печи. Потому что он сначала, значит, залил площадку цементную и сразу поставил печь. Решил, что так будет нормально. Но мне не нравилось, что тут как бы просто цементная площадка. И поэтому вот совсем недавно он мне положил плитку. И с плиткой совсем стало выглядеть намного лучше. Так, он, конечно, пришлось отодвигать печь, пришлось разбирать немножко трубу, но ничего, он все там замазал как надо, как положено. Все поставили на место. Ну, что делать, сразу, видите, не сделал плитку. И поэтому вот только сейчас я стала его уговаривать. Я говорю, положи плитку, потому что, ну, без плитки совсем как-то смотрится нехорошо. И вот совсем недавно положили плитку. Я помогала мужу. Такую взяли серенькую, неброскую. И совсем стало по-другому выглядеть. Так, вроде бы по печке я все рассказала. Еще приобрели дровницу. Вот такая у нас дровница. Очень удобная. Она с полочкой. Очень понравилось, что она с полочкой. Как бы выглядит она хорошо. Мне понравилось. Как бы конструкция выглядит такая завершенная с полочкой. Как бы законченная.
Мне понравилось. Значит, эта полка у нас 40 сантиметров. Сильно широкую, как вы видите, нам здесь не нужно, потому что здесь близко печка. И, как я уже сказала, что с боковых стенок нагревается она не сильно. Поэтому все здесь нормально, все встало. И вот так все это, друзья, выглядит. На полочку можно поставить, что вам хочется. И очень удобно эта дровница, потому что дрова подсыхают и, в общем-то, хорошо горят. Потому что в сарайке, где хранятся дрова, все равно они не такие сухие, как хотелось бы. И вроде бы я вам все рассказала. А, еще не сказала, что эта дровница продавалась с кочергой. Сейчас я вам покажу кочергу, если кто-то будет покупать эту дровницу. Покупала я ее на Озоне со скидкой, там 50% была скидка. Так, и сейчас покажу вам. Минутку сейчас. Друзья, ну вот такая кочерга. Кочерга такая крепкая, тяжеленькая такая. Но у меня уже был заказан полностью набор. Тут, правда, там не кочерга, а как-то она по-другому называется. Такая она небольшая. Вот. И можно тоже туда и повесить эту кочергу. Здесь как бы полностью набор уже. И совок, и метелочка, и такая она как-то не кочерга, как-то по-другому называется. Но если что, я вам напишу. Вот. И, в общем-то, все я рассказала, что хотела по этой печке. Печка нам нравится. Ни разу не подводила. Все нормально с этой печкой. А самое главное, что мне нравится, что самоочищающее стекло. Что не надо постоянно его мыть, чистить. Я очень редко его протираю. Друзья, это наши кошечки. Играют. Одна Марта, ей уже 12 лет. И Сенька, ты куда убежал? И Сеня. Сейчас я вам покажу Сеньку. Сеню принес нам сын. Нашел его на дороге, принес. Он уже подрос, уже освоился. Сейчас покажу Сеньку. Друзья, вот он Сеня. Непоседа. Не сидит на месте. Друзья, вот такую кормушку сделали. Это надо было внуку в школу показать, что он сделал кормушку. Помогал ему кормушку делать папа, то есть мой сын. И вот такая у них получилась кормушка интересная. И теперь они мне ее привезли и сказали куда-нибудь повесить. Пока мы еще не придумали, куда ее вешать. Потому что вот у нас уже там висит одна кормушка.
на дереве висит, на рябине. А эту мы еще не придумали, куда повесить. Ну, куда-нибудь повесим. Друзья, у нас сегодня 0 градусов. Все тает, все капает. Сеня, а ты где? Сеня со мной тут тоже бегает. Сеня, иди сюда. Иди сюда. Ну такой прошныра. Ему все надо везде проверить. Сеня, ты что там делаешь? И, друзья, вот так вот у нас все тает. Все капает. Пасмурно сегодня. Уже немножко торчат мои укрытия с розами. Но все равно снега еще много. Где-то, наверное, на розах сантиметров 20 есть, наверное. Некоторые укрытия с розами вообще даже не видно. И вот так, друзья, все это выглядит. Небольшой ветерок. Сеня, посмотри в камеру. Красавчик. Красавчик. Ну что ты хочешь, чтобы я тебя погладила? Сейчас поглажу. Так что, друзья, вот такая у нас кормушка. Потом покажу, куда мы ее приделаем. Сын старался, с внуком делали. Поэтому надо куда-нибудь мне... И, ну, мужа попрошу, естественно, чтобы он мне куда-нибудь ее повесил. Сейчас я так ее поверну. И кормушка такая приличная, большая. Сеня, ты, наверное, тоже туда поместишься? Сейчас поглажу, сейчас поглажу. До чего любит, когда его гладят. Сейчас поглажу. Давай. Ну все, друзья, буду с вами прощаться. Спасибо всем за внимание. До встречи на моем канале. Всем пока-пока.